Для тех, кто хочет получить бабское пиво из мужского и хочет, чтобы поменьше было углекислого газа, и хочет, чтобы после выпитого стакана пива сильно клонило спать, и сон у вас был длительный И голубой. и глубокий, и восстанавливающий. Кидайте на стакан чайную ложку сахара. Смотрите, видите, пена пошла. Это потому, что последний углекислый газ выходит, который бодрит и который мешает спать, разгоняет сон. Он нам для сна не нужен. Вот. Так размешали. Подождали, когда пена сядет, и выпили. Будет такое сладенькое пиво, от которого мгновенно накроет. И А вы мной головой. будете спать, как младенец. Всем пока. Видео это пилю, потому что тема пива с сахаром не освещена в интернете. Очень жаль, что никто не додумался. Всем пока.